Так, мы включились уже, я так понимаю. Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Сегодня 27 октября 2023 года. С вами снова я, Аслан Арцуев, на канале в YouTube Reality и на канале в TikTok Аслан Арцуев. Я вас всех приветствую. 20 часов по Берлину, 21 час по городу Джохару. Друзья, сегодняшний стрим у нас на русском языке, как обычно по пятницам. Итак, я вам сейчас, пока мы собираемся, сообщу последние новости от Вооруженных сил Украины, от Генерального штаба Вооруженных сил Украины. За прошедшие сутки уничтожено 560 оккупантов, 4 танка, 11 боевых бронированных машин, 7 артиллерийских систем. Сбит 1 БПЛА, 1 ракета, 6 автомобильной техники и цистерн уничтожено и 1 спецтехника уничтожена. Слава ЗСУ, слава Украине, друзья. Война, как мы видим, идет нешуточная, война очень жесткая, серьезная, кровопролитная. И будем надеяться, что она быстрее закончится. С победой Украины, конечно же. Ва алейкум ассалам. Спасибо за подарки. Войно. Все остальные. Так, друзья, задавайте ваши вопросы, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. И все, кто находится, это касается всех, кто находится за пределами фашистской России и во временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия. Я вас всех приветствую. Мавидин, Эсан, Самур, и Бавовнятка, Асланбек. Всех я вас, алейкум ассалам. Я вас всех витаю, друзья. Так, Сора, ва алейкум салам. Шавега Машвор, Шушкельчу Менвене. Так. Что еще, друзья, я был эти дни очень занят, поэтому, если что, пишите комментарии, спрашивайте. Перед тем, как начать свой стрим, я, знаете, что вам хотел бы рассказать по поводу того, что случилось в Москве вчера, друзья. Ой, не вчера, извиняюсь, сегодня, друзья. Как вы знаете, с первых дней после атаки террористов Хамас на мирных израильтян, да, на некомбатантов, которых Израиль сообщает погибло уже 1400 человек, среди которых женщины, дети, старики, в основном все, абсолютно практически все. Это безоружные люди, это мирные люди. Захвачено много детей и других заложников, взрослых людей заложники. В отличие от нормальных военных, Хамас повел себя, ну как и положено вести российско-иранской так называемой ЧВК Хамас. И я об этом говорил с первых дней, сообщал об этом. И мне поступали угрозы, поступали оскорбления. Вся фабрика троллей фашистской России была развернута, в том числе на меня, и продолжает до сих пор действовать против меня. Сегодня в Москву прилетели террористы Хамас и представитель Ирана. И те, кто начал эту провокацию, кто начал эту войну, встретились сегодня и обсуждали свои дальнейшие планы. Дело в том, что, я вам сейчас зачитаю, сегодня Deutsche Welle нам сообщила, что Россия провела переговоры с делегацией Хамас в Москве. В МИД РФ, Банпритоне, Министерство иностранных дел,
так называемой РФ, заверили, что речь на встрече с представителями Хамас шла об освобождении иностранных заложников в секторе Газа. Израиль назвал приглашение Хамас в Москву позорным шагом. Дело в том, что без сомнения это всего лишь прикрытие информационное по поводу того, что они обсуждают освобождение детей. Видимо, если они обсуждали детей, то только почему им так мало их удалось захватить. Вот что они могли обсуждать. Россия стала первой страной в мире, официально принявшей делегацию террористического движения Хамас после атаки ее боевиков на Израиль. Дело в том, что, друзья, я бы здесь хотел бы сделать свою небольшую ремарку. Дело в том, что Россия стала первой страной в мире, официально принявшей делегацию, давным-давно террористическую делегацию, ну, в данном случае Хамас. В 2006 году террористическая организация Хамас приезжала, а также террористические организации в виде ФСБ, Кадырова, России, МИДа России и так далее посещали Израиль, посещали Европу, посещали Америку. Там Кадыров лично не мог посещать, но его люди, его представители и от него были везде. Поэтому мне, чеченцу, которые кричали на весь мир, чеченцы, которые кричали на весь мир, что нас убивают, это террористы, это убийцы, несмотря на это, их принимали, нас называли террористами, забрасывали в Интерпол, уничтожали. Сегодня фактически любого украинского военного точно так же можно обвинять в терроризме, в военных, ну, в чем они нас там обвиняли, исламизме, ну в этом случае нацизме и так далее, подавать в Интерпол. Потому что то, что делает сегодня ЗСУ, делали наша армия, наши добровольцы и так далее. Поэтому вот эти слова, вот эти громкие слова, Россия стала в первый раз принявшей террористическую Хамас. Она в 2006 году ее приняла, эту террористическую Хамас. Эту террористическую Хамас арабский народ Палестины избрал на демократических выборах под наблюдением всего мирового сообщества. И именно Россия стоит за атакой на Израиль. Возможно, и Иран, потому что на этой встрече Иран был приглашен. Ну, давайте дальше, я просто сделал свою ремарку. В Москве находится член Политбюро исламского движения сопротивления Хамас Абу Марзук. С ним состоялись контакты в продолжении российской линии на немедленное освобождение иностранных заложников, находящихся на территории сектора Газа. А также обсуждались вопросы, связанные с обеспечением эвакуации российских и других иностранных граждан. Цитирует лживое заявление МИД России агентства Интерфакс. Это тоже я от себя добавил. У Deutsche Welle этого нет, к сожалению. В свою очередь, Хамас подтвердили встречу в Москве со спецпредставителем президента России на Ближнем Востоке и в Африке, замглавы МИД РФ Михаилом Богдановым. Делегация движения рассмотрела сионистскую агрессию против сектора Газа и способы остановить сионистское преступление, поддерживаемые Соединенными Штатами и Западом, говорится в заявлении Хамас, на которое ссылаются российские телеграм-каналы. Как вы видите, заявления фашистской России и террористов Хамас, они немножко отличаются, так как здесь здесь Хамас сообщает, что у них они искали способы остановить так называемые сионистские преступления, поддерживает Хамас. Про детях речь, как мы видим, не идет. Хотя Израиль заявил, если вы отпустите детей, всех заложников точнее, то, возможно, военной операции не будет. Одновременно в Москве побывал заместитель министра иностранных дел Ирана по политическим вопросам Али Багирякяни. Это говорит о том, что российско-иранская ЧВК Хамас встретилась в Москве со своими работодателями. Как сообщили в Банпритоне МИД РФ, во время переговоров обсуждались вопросы ядерной программы Ирана, а также текущая ситуация в Закавказье.
Реакция Израиля на визит делегации Хамас в Москву. Израиль назвал Хамас худшей террористической организацией, чем ИГИЛ. Считает приглашение членов Хамас в Москву позорным шагом, который поддерживает терроризм и узаконивает зверство террористов. Руки главарей Хамаса залиты кровью более 1400 израильтян, которые были зарезаны, убиты, казнены и сожжены. Они несут ответственность за похищение более 220 израильтян, включая младенцев, детей, женщин и стариков. Мы призываем российское правительство немедленно изгнать террористов Хамаса, говорится в официальном телеграм-канале МИД Израиля. Дело в том, что даже несмотря на то, что факты очевидны, что сегодня Москва приглашает к себе своих миньонов, своих марионеток, которые совершили это ужасное преступление, это трагическое событие. Несмотря на это, они приглашают и, в принципе, они не скрывают. Мы все прекрасно понимаем, что сегодня раскачивание ситуации на Ближнем Востоке нужно, выгодно только фашистской России. Ни палестинцам, ни арабам, другим арабам, кроме палестинских, ни Израилю, ни Соединенным Штатам Америки. В принципе, это никому не выгодно. Да, каждый, как говорится, в каждом нет худа без добра. И какая-то польза будет извлечена всеми участниками, да, несмотря на вред, который от этого, и горе, которое это принесет. Но в любом случае мы знаем, что фашистская Россия главный бенефициар в этом деле, главный выгодоприобретатель. И сейчас, когда уже сыпятся бомбы, очень жестко сыпятся, надо признать, совершаются очень массированные удары, погибает очень много мирных людей, уже там цифры зашкаливают, уже они превышают в 2-3 раза больше, чем те, которые понес сам Израиль. По-разному оцениваются цифры. Как мы знаем, на войне главное, первое погибает, терпит поражение, это правда. Поэтому точно сказать нельзя, но факт есть факт, что уже очень много погибших. И несмотря на то, что главный приобретатель, главный заказчик этого преступления фашистская Россия, никто ее, и даже Израиль, не называет Россию террористом, не объявляет ей войну, не объявляет работу. Может быть, скорее всего, так и будет. Может быть, не будет открытого противостояния Израиля с фашистской Россией, но помощь Украине усилится. И я думаю, евреи сейчас наконец-то перестанут сидеть на двух стульях и начнут прямо и прямо заявлять, действовать против фашистской России. Посмотрим. Но факт остается фактом. Сегодня Хамас прилетел к своим хозяевам, видимо, отчитаться и разработать новые планы. Я верю больше Хамасу, чем русскому заявлению, где они говорят, что там требование освободить детей. Хамас об этом не говорит. Хамас говорит о том, чтобы как остановить войну. А одно из условий, да, является реально, если освободить заложников, Израиль, вероятно, не будет проводить наземную операцию. Посмотрим. Так, друзья, давайте я почитаю ваши комментарии. Добрый вечер, всех я вас витаю, все, кто вошел, новенькие, все, друзья, вас приветствую. Так. Алейкум салам, всех. Машал Дудант. Алейкум салам, Шавик Машвольшу. Сегодня видео, так, он Хамас поддерживает. Ага, да. Эти блогеры, религиозники, так уже достали мне, если честно. Уже, просто уже даже не смешно. Любой религиозный деятель, он находится под жестким контролем, под жестким колпаком российских спецслужб.
Я не слышал от этих деятелей, чтобы они призывали как-то объединяться против фашистской России, чтобы деоккупировать Дагестан. Никогда от этого не слышал. Вот какие-то общие слова, что вот нас там это, нам то, надо. И вот когда нам нужно где-то там собирать деньги, вот тут как тут они. Или лечить от рака, если там народными средствами лечить, при помощи каких-то там исламских методов там, и так далее. Весь мир борется с этой болезнью. Я хорошо знаю эту болезнь, тоже приходилось сталкиваться. И ну, мы знаем, много людей умирает, да, от рака. И никто пока не нашел. Люди тратят миллионы, чтобы остаться жить или хотя бы продлить немного свою жизнь. Тратят миллионы, ищут все методы, всячески пытаются. Но пока нету таких методов. А вот Сосветлинский и там еще некоторые деятели нашли. Поэтому я призываю не смотреть этих деятелей, не цитировать их. Они абсолютно никакой роли в нашем деле, для нашего дела не играют. Ну, только если вредят. А если поддерживают Хамас, ну, значит, они за то, чтобы убивали 1400 невинных, абсолютно безоружных людей жестоким образом. Ну, кто они тогда после этого? Ну, такие же радикалы, такие же террористы. А как по-другому еще? Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты, как говорится. Алейкум салам бамут, машволь. Дикью дал Бухаста бамут, мокшел дикью, все отлично. Не зря сиротят докторов Махмад на Кавказе приезжать. На первый взгляд положительный человек, я думаю, может он был завербован, иначе откуда он так хорошо говорит по-русски. Костецкий, соучастник преступления против мирных граждан Израиля и Палестины, говорит Асламбек. Да, если бы был Трамп, звонок Кремль, Хамасу у вас нет, значит нет. Кремля и Хамас. Ну, не знаю я. Слишком много на Трампа говорят, что там, он все решает. Ну, не знаю я. Асан 8.10, что это было? Что значит Эсант 8.10? 8.10. Кавказский Костецкий вряд ли из Хамас, но он симпатизирует взглядом, сразу сгоряча ругает. Мусульман ругает, нужно поддержать Хамас. Это самая настоящая провокация. Мусульман там трогают, других трогают. Это самая настоящая провокация. Та провокация, которая совершена Хамас. Точно так же ее повторяет Костецкий. Если он говорит, вот трогают мусульман. Это нас пытаются в огонь, не разобравшись, что к чему. Арабы всегда были друзьями, большими друзьями, чем евреи. Евреи всегда были на стороне Запада, Америки, ну, большая часть Израиля, скажем так. А арабы большую часть своей истории, последние 100 лет, там, 80 лет, 100 лет, они были за Российскую империю, за Советскую империю. Поэтому Костецкий призывает быть за Путина и за террористов Хамас. Понимаете? А мы не хотим быть за Путина и за террористов Хамас. Вот в чем дело. Когда Хамас подставляет арабский народ Палестины, мы должны не кричать и провоцировать, еще больше разжигать этот пожар. А мы должны призвать к миру обе стороны. Израиль и так уже больше совершил убийств, чем этот Хамас совершил. В том числе и мирные погибают в огромном количестве. Поэтому нужно сейчас призывать к миру. Нужно, чтобы Израиль не входил в сектор Газа. Нужно, чтобы чтобы война закончилась, чтобы не погибали военные израильтяне и чтобы не погибали мирные граждане арабского народа Палестины, сектора Газа. Да, с Хамас нужно решать. Как решать, Израиль сам решит, как это решать. Но мы должны призывать к миру, потому что провокация сидеть в Турции и кричать о том, что братьев-мусульман убивают, сам ничего не делая. Понимаете? Сам находясь в безопасности. Находиться и говорить об этом. Это значит, Израиль победить не может Хамас. Ни одна арабская страна не заступается. Это просто избиение сейчас будет Хамаса.
Я за то, чтобы Хамас получил за то, к чему он шел. Понимаете? Я за это. Любой преступник, террорист должен быть остановлен. Но бедный палестинский, арабский народ Палестины, он должен быть огорожен, максимально огорожен. С этим народом нужно что-то делать, с этой проблемой нужно что-то делать. Понимаете, там из поколения в поколение, уже 3 поколения взращивают людей, которые ненавидят Израиль. Вопрос стоит, у Израиля стоит вопрос о существовании самого Израиля, и, соответственно, даже вопрос стоит о существовании еврейской нации. Понимаете? У них так стоит вопрос. Им отступать некуда. Сил у них предостаточно, оружия у них предостаточно, мотивации у них предостаточно. И сейчас говорить, что какая-то группа террористов забежала, совершила ужасный, зверский просто террористический акт, сбежала обратно, спряталась где-то в своих туннелях, и теперь их оттуда выкуривают, уничтожая все вокруг. Нужно призывать к миру, а не к тому, что вот сейчас происходит. Нужно объяснить людям, что эти арабы и эти палестинцы, когда 3 поколения, из поколения в поколение вырастают с ненавистью к Израилю. Их учат, им объясняют, им вдалбливают уже в 3-м поколении, что Израиля не должно существовать. Понимаете? Так вопрос не может стоять в принципе. Куда деваться израильтянам? Если они сейчас отступят, оставят Израиль и сбегут, сама еврейская нация будет подвергаться в этом мире полностью дискредитации, уничтожению, ассимиляции. Ну, знаем мы, как это уже было в истории и как может быть. Поэтому нужно учитывать интересы целого народа, 1000 лет жившего на этой территории, который преследовался, который уничтожался очень жестокими способами. Понимаете? И это родственные друг другу народы, семитские народы, и арабы, и евреи. Нужно как-то договориться, нужно вот этим людям, которым, как они в гетто находятся, там, их как зомби воспитывают, что вот Израиль. Да, Израиль занял территории, которые не полагаются ему. Это мы много раз говорили. Это тоже правда. Я пытаюсь быть объективным, несмотря ни на что, ни на какие там свои личные симпатии к тому или к тому. Нужно попытаться разобраться с этим. Не нужно подливать огонь. Этот огонь, это масло, не нужно подливать масло в огонь. Это масло подливается для того, чтобы отвлечь внимание от Украины, чтобы Россия могла разделаться спокойно с Украиной. Понимаете? Только лишь для этого. Простым палестинцам, арабам, это не нужно. Хотя их воспитывают, там уже от этого Хамас людям говорят, уже тошнило от них. И коррупция, и беспредел, и какие-то там жесткие какие-то там меры, которые они принимали. Народу это не нравилось. Но это народ в заложниках. Что-то с ним. Лечить их, ну кто будет их лечить? 2 миллиона человек. Кто их будет перевоспитывать? Еще 3 поколения их обучать, что Израилю можно существовать, но уже столько сделано уже друг против друга. 1000 лет, не только вот последние там, сколько, 70 лет, 60, 80 лет. Уже за столько времени, за 1000 лет уже друг другу, столько уже накоплено, что эти народы подливают масло и не дают договориться этим народам. Вот в чем вопрос. А сидеть и угоду кому-то говорить, о, давайте там всех убьем, мы тут мусульмане победим. Где вы были, мусульмане, когда нас уничтожали? Где был ваш Хамас, который сказал, что это внутреннее дело России? Геноцид чеченского народа, геноцида палестинского, арабского народа не было за все время. Геноцид, акт геноцида против израильтян, он был. Он был. Я как-то сказал, что только вообще не было на этой земле геноцида. Был. По отношению к евреям был геноцид. Женщины и детей убивали за то, что они женщины и дети. Это акт геноцида. Только лишь за то, что они евреи. Понимаете? Убийство по этническому, национальному, религиозному принципу. Это является геноцидом. Вот и все. Но нужно эти вещи разобрать. И вот сейчас идет большая волна
И мы стоим вот открыто, прямо стоим против этой волны. Разжигания вот этой антиеврейской, антиизраильской провокации по всему миру. И нам удается, нам я имею в виду не только себе, а многим людям удается. Потому что многие понимают, что за этим стоит Путин, что за этим стоит ФСБ. Понимаете? При помощи ГРУ, без сомнения, за границей, военные операции, все делает ГРУ. Это инструмент в руках ФСБ, который полностью управляется. Армия уже не та советская армия, о которой рассказывал нам Джохар Дудаев. Российская армия это полностью управляемый инструмент ФСБ. Вообще без своего слова, без своего мнения. Они никто. Их, военных российских, русские террористы из ФСБ взрывали в Буйнакске в 99 году, чтобы сказать, что это сделал Басаев, что это сделали чеченцы. Точно такая же провокация, которую сейчас совершил Хамас. Понимаете? Убивают мирных людей, своих, чужих, без разницы. Главное, чтобы как можно больше убить людей. Вот когда Россия стала, для Израиля говорю, для евреев говорю, вот когда стала Россия террористическая. В 99-м, еще в 94-м она стала. Но вы упорно это не видели. Вы все этого не видели. Говорили, кричали, объясняли. Вы думали, чеченцы помощь так просят. Нет, мы о вас думали. Понимаете? Мы о вас думали, что с вами случится, с Украиной что случится, что с Грузией случится. Вот такие вот дела. Друзья, не поддавайтесь на провокации. Израиль имеет право на свое государство. Вы можете об стену голову лоб расшибить себе. Но она имеет право на это свое государство. И она будет это государство. Еще 1000 лет будет Израиль стоять. Понимаете? Все имеют право, если у них есть территория, если у них есть народ, они имеют право создать свое государство. Все на этой земле. Без исключения. А так не бывает, что вы отказываете кому-то. Вот мне тут в начале вопрос тут пишет, вот там Израиль прав, не прав. Да, Израиль не прав. В 1948 году, когда им сказали, разделитесь на два государства, Израиль согласился, понимаете? Но с ним не согласились. Мы ссылаются на резолюцию ООН, там, ООН сказал. Когда не нужно, этот ООН вообще никто не рассматривает. Хотя ООН себя так и ведет, соответственно, что к нему так относились. ООН из 5 постоянных членов Совета Безопасности, 2 члена совершают геноцид уйгуров, Китае, фашистская Россия. Во многих странах, в первую очередь, Чеченской республики, Ичкерия. Вот что такое ООН. В 1948 году Израиль сказал, я согласен. Вот у нас свое государство, у вас. Арабы сказали, мы не согласны. Под британским мандатом жить они согласны были. Под османами, которых ненавидели, жить они были согласны. А вот Израиль, он маленький, слабенький. Евреи, они там не воины, победим быстро их, выкинем. Как сказал Джохар Дудаев, когда Россия напала на Чеченскую республику Ичкерия, муравей решил отведать сверчка, да на окурок напал, понимаете, попался ему окурок. Вот что получилось Израилем. И вот в 1948 году 7 арабских государств, по-моему, напали на Израиль, на новое вот. Сегодня они объявили независимость, на второй день на них напали. Но что им делать? Они завоевали и дошли дальше, чем было им положено по 1948 году. В этом виноват Израиль? Я считаю, не виноват. Если резолюцию нарушили арабы и не согласились с государством Израиль, то Израиль защищался. И на них, когда напали, он защищался. После этого новое много было. Убийств, терактов, там 3-е, 10-е, все было. После этого новая была резолюция, что вот давайте теперь освобождайте занятые вами территории Израиля, все, уходите. Все, в 68-м, по-моему, в 67-м была новая резолюция. Тоже отказались, тоже сказали, нас это не устраивает.
А 50 лет назад началась новая война. Опять арабы напали. Опять евреи победили. Опять отодвинули их еще дальше, чтобы их ракеты до них не летели. Ну так бывает. Это нарушение. ООН об этом не говорит. Но так бывает, понимаете? Для своей безопасности. Мы не можем отказывать целой нации на существование, фактически существование, не только государства, а как нации существования. У них положение будет хуже даже, чем как они когда они объявляли. Понимаете? Сейчас они сильные, их боятся. А как только они станут без государства слабыми, их будут уничтожать по всему миру. Они это понимают, и они никогда от этого не откажутся. И я им советую не отказываться, потому что, ну что им, самоубийством заканчивать? Так не может быть. Израилю нельзя государство иметь. Это не фашистская политика. А защищать свое государство, это фашистское. Да, Израиль нарушает. Я не согласен с этим. Я кардинально, конкретно с этим не согласен. Израиль нарушает международное право. Наносит очень мощные, очень непропорционально сильные удары. Ну, я не вижу просто, как остановить этот процесс. Не вижу способа просто. Как? Что делать? Как призвать Израиль перестать это делать? У него все основания защищаться есть. Каждый человек имеет право. Если на вас нападает вечером мужчина подворотне, и он вас хочет убить, убивает ваших женщин, детей, стариков, понимаете, сжигает их, вырезает их, вы имеете право убить этого человека. Понимаете? Да, не его женщин, детей, стариков, это соответствует международным правом, но имеет право защищаться. И мы видим, вот на наших глазах все происходит. Но здесь двояких толкований нет. Вот в чем вопрос. Если бы Израиля не было купола и все бомбы попадали бы и умирали мирный мир, что бы сказал тогда? Мелисса, я не знаю, что сказал бы мир. Я призываю к соблюдению международного гуманитарного права, стандартам прав человека. Вот к чему я призываю. Мне очень жаль, что погибло 1400 израильтян. Искренне. Также мне жалко и тех палестинцев, арабов, которые сейчас погибают. Я смотрел эти кадры сегодня, вчера. Это ужасно. Эти дети, которые гибнут. Мне без разницы, какой они национальности или какой религии. Мне искренне жаль всех. Но я считаю, что бандиты, террористы должны быть наказаны одновременно. Я так считаю. И так должно быть, потому что не может Израиль развиваться, жить, созидать, если его уничтожают. И уничтожить Хамас этого недостаточно, друзья. К большому сожалению, дело ограничивается не там несколькими сот или тысяч террористов Хамас. За этим стоит фашистская Россия и, вероятно, как мы видим, Иран. Понимаете? И все это время эту Россию накачивали деньгами. Вы можете убрать Хамас, появится какой-нибудь исламский джихад, который существует. Потом еще какая-нибудь ЧВК появится. Какая разница, как они будут называться? Будут набираться новые вот эти террористы, умалишенные, там, обиженные, рассерженные. Ну, всякие будут там набираться. И найдутся, набираться будут. Это только усугубит то, что сейчас, если эта война эскалируется, если она усилится, ведь жертв будет очень много с обеих сторон. К этому готовят. Сейчас нужны кадры, нужны картинки, что много убитых там палестинцев, там это, чтобы показать всему миру. Это метод пропаганды. Израиль должен, ну я не знаю, кристально чисто, честно показывать себя, вести себя очень аккуратно в этом деле. Вот удар по больнице в Газе. Без сомнения это была либо провокация, либо ошибочный запуск самими террористами ракеты.
Ну, потому что, ну, факты, видно, что никакой воронки нет, там, ну, все вы видели. И тех жертв там не может быть, там 10-15 машин сожжено, не может быть 1000 человек убитыми, там, третье, десятое. Палестинцы очень, ну, это террористы, не будем национальность их определять. Террористы, они откровенно лгут. Про это ложь. Мы знаем, как Россия лжет. Все информационные паблики просто кипят. Днем и ночью они нам рассказывают, как нужно спасать Палестину, как нужно воевать против Израиля. Но эти вещи мы должны обращать внимание и быть готовыми ко всему. Как-то нужно останавливать этот процесс. Не нужно это эскалировать. Никому это не нужно. Все должны сосредоточиться на фашистской России, на ФСБ нужно сосредоточиться. Вот на чем. Главный зачинщик, вот главный днем и ночью держатся за голову и сидят, какую бы гадость в этом мире придумать. Понимаете? Днем и ночью они думают, потому что там бес сидит, там шайтан сидит, дьявол сидит в этом, на Лубянке и в Кремле. Это же очевидно. Мы же видим все. Сегодня приехали в Москву к своим хозяевам. Ну, уничтожит Хамас, появится Мамас какой-нибудь. Вот и все. Так, друзья, я перемотаю ваши комментарии. Израиль и Палестина, оба народа имеют право на свое государство. На западном берегу Палестины нет Хамаса, но принято решение построить 5000 домов для поселенцев Израиля. Не все так однозначно. Однако этой проблемой должно заниматься мировое сообщество, но не чеченцы. Абсолютно верно, СЦ. Этим должны заниматься мировое сообщество. Зачем выделяются миллиарды на всякие вот эти ОБСЕ, G7, G20, там, я не знаю, ООН, МООН. Для чего вот эти все люди там сидят? Зачем за миллиарды там выделяются? Там огромные просто бюджеты у этих организаций. Почему они не могут решить этот конфликт, который уже столько лет развивается? Ну как это возможно? Нужно заканчивать это. Израилю нужно дать стопроцентные гарантии, что его никто больше трогать не будет, и он имеет право на свое государство. Все. И вопрос будет закрыт. Все. Тот аргумент, который есть сейчас у противников, он будет исчерпан. Все. Израиль скажет, хорошо, не будет уже из Израиля оснований. Если его не бомбить, он не будет нападать. А если его признать, его никто бомбить не будет. Понимаете? Нужно этот вопрос закрывать. Признать должны арабы, хотят они или не хотят они. Это признать нация исчезнет. Ну исчезните, говорят израильтянам. Так не может же продолжаться. Должны арабы признать, сказать, все, мы признаем государство Израиль. Они должны жить в своей стране, мы в своей. А мы, чеченцы, вообще не должны никуда лезть. Тем более отказывать Израилю в праве на существование, поддерживая террористов. Вы что, чеченцы? Мы только-только очищаемся от этой грязи, которая нас днем и ночью на нас навешивалась. Вот, террористы, исламисты, каратисты. Нет, мы нормальные люди, хотим жить, созидать, растить детей, развиваться. Иметь свою армию, свои спецслужбы, свою защиту. Нам нужно, чтобы у нас было как и у Израиля. И мы не имеем права кому-то, ни курдам, ни евреям отказывать в праве на государство. Тогда какое мы имеем право на это государство, если им мы отказываем? Правильно, Аслан, они чеченцев демонизировали, пытались сделать исчадием ада. Дай Бог нам удастся все это преодолеть. Дай Бог, Ян, дай Бог. Израиль, как и Ичкерия, равноправны Америке и всему миру. Да, Шамиль. Как Хамас, так и Израиль поддержали геноцид чеченцев. Это факт. Нельзя быть предвзятым в этом вопросе. Это дело местных, решать свои проблемы. Но в отличие от Хамас, СЦ, дело в том, что евреи, они не мусульмане. И у нас шла борьба мусульман за свою землю. Да, она переросла у нас в религиозное начало. И эти люди называют себя братьями мусульман. Джихады там исламские разные, третьи, десятые.
Вот им это нельзя было никак говорить. И поэтому к этим людям претензий больше должны. Но это лицемерие самое настоящее. И насколько это мусульмане, можно понять, потому что они к нам так отнеслись. Ну вот названия такие были. И вроде относились как. А если брать отдельных людей, людей, которые помогали, я встречал много евреев, которые нам сочувствовали, которые говорили за нас слово, которые нас поддерживали. К большому сожалению, я не встречал палестинцев, хотя очень много палестинцев говорят на русском языке, учились в России. Но они никогда нигде я не видел, чтобы он там впрягался, говорил, какие там преступления совершаются против чеченского народа. К большому сожалению. Надо всем странам научиться у России как можно без убийств приучить и оккупировать соседние страны. У России без убийств это две разные вещи, два разных понятия. Наш интерес в этом конфликте один: не дать себя втянуть в это противоборство и не стать козлами отпущения и для Запада, и для мусульман, и для Израиля. Именно этого хочет Россия, сделать нас козлами отпущения. Да, мы должны стать, знаешь, СЦ, как я вижу вот этот процесс, который сейчас нас пытаются втянуть, сейчас и кавказцев пытаются втянуть, с чеченцами у них не получается, к большому счастью, не получается, чеченцы поумнели и нас слышат, я так полагаю. Дело в том, что они хотят из нас сделать инструментом, чтобы сделать нас дровами, заодно разжечь этот пожар и заодно избавиться от нас, как от дров, которых туда кинут. Такой беспроигрышный вариант у России. Но, как и захват Киева за 3 дня, ну, не шмогла. И дай бог не шможет. Не шможет. Хоть один пример, когда оккупация была без убийств. Пишите так. РФ утопила все в крови, прежде чем оккупировать территорию. С Кавказа РФ воевали 400 лет. Израиль без войны, мы с тобой. Тарас Ковальский. Аслан, вы же сказали, что вы за Израиль. Сейчас вы говорите, Израиль нарушает. Вы тогда боретесь, берете свое слово обратно. Попон. Вы неправильно интерпретировали все, что я говорю. Я поддержал Израиль, я судил нападение террористов Хамас сразу же после нападения. И поддерживаю, и считаю, что Израиль имеет абсолютное право на защиту. Есть такое право и в международном праве, и в уголовном праве. Есть такое право и у человека, и у государства защищаться. Понимаете, если у вас убивают 1400 человек, то я думаю, что имеет право защищаться любое государство. Понимаете? Я свои слова не беру обратно. Я считаю, что Израиль имеет право на свое государство. Я призываю Израиль соблюдать международное право и наносить удары избирательно. Аккуратно все делать, хотя война есть война. И мои советы им не нужны, я это тоже понимаю. Но я хочу, чтобы не гибли женщины, дети, старики, без разницы какой они национальности. Но я за то, чтобы Хамас и Россию привлечь к ответственности, и Иран привлечь к ответственности, если они за этим стоят, Россия точно стоит, и, вероятно, Иран тоже, и чтобы привлечь их к ответственности. Чтобы был суд над этими преступниками. Вот за что я. Аслан Путин, велля алика бахкан савели ризам. США эта война не нужна. Не нужна. Эта война нужна вот только фашистской России. Сегодня Иран фашистская Россия. Вот кому это. Ни палестинским этим арабам она не нужна. Никому, ни тем более Израилю и США она не нужна. Сочувствую Израилю, перед ними очень сложный узел. Да, Ева Бекем, совершенно верно. У России хорошая пропаганда лжи. Да, пока баррель стоит $100, то это будет продолжаться. При Трампе стоил 40. Маршал Хуэльт, Георгий, Маршал Хуэльт. Сила никто не побеждает. Если сила победит, то когда-нибудь оно повторится убийством.
Так, палестинцам миллиарды долларов выделяли как гуманитарную помощь. Они должны жить лучше израильтян, только у них Хамас ворует, Аббас ворует, и народ все равно и живет в нищете. Да, Самур, совершенно верно. И знаете, если это марионетки, и вы их накачиваете деньгами, то вы не добьетесь результата. Если бы Хамас был бы независимым, свободной организацией, возглавляющей арабов в секторе Газа, то да, с ними можно было бы договориться. А так, ну, бессмысленно, деньгами закачивай, там, бомбами закидывай, только разжигать будет. А Россия будет из этого делать рекламу, пропаганду и новых людей, которые будут видеть зверство и слушать Костецких разных, там, третьих, десятых. И думаю, он видеть, не делая 2-3 шага вперед каких-то анализов, будут смотреть, убивают людей, смотрите, Израиль какой плохой, поехали воевать. И это будет эскалирование, продолжаться будет это все. Это нужно как-то останавливать, нужно к этому призывать. Аслан Таван на русском. Да, сегодня на русском Устан. Я по-чеченски говорил, да, я уже не помню. Не, на русском Устан, на русском. Давай послезавтра, в воскресенье, поговорим с тобой. Можешь на русском сказать, если хочешь. Аслан, чтобы ты защищал в суде представленных народов Палестины и Ичкерии или полка Ахмад Хамас? Аслан, чтобы ты защищал в суде, ну это вопрос, да, я так понимаю, защищал бы. Я защищать, если я защищал бы в суде, будучи адвокатом, я бы защищал бы любого человека, потому что любой человек имеет право на защиту. Другое дело, захотел бы я это делать, и было бы мне это приятно. Когда я был адвокатом, например, я защищал людей, которые мне были несимпатичны. Но раз взялся, подписал контракт, то я был вынужден. Делать свою работу нужно качественно, квалифицированно. Поэтому, если, точнее, произойдет деоккупация нашей страны, и будет суд над теми, кто совершал преступления, и нужна будет моя консультация, моя какая-то там адвокатская деятельность, хотя адвокатом я в Чеченской республике, наверное, не буду, я бы защищал бы любого человека и делал бы это качественно, в рамках закона действующего. Если это будет в рамках закона чеченского государства, я буду делать, если я буду адвокатом, я буду защищать любого преступника, так как это обязанность по Конституции иметь адвоката, по закону, и человек должен знать свои права. 30 лет они решали проблему Карабаха, пока сам Азербайджан не решил. А вообще, Шамиль, я знаешь, что я думаю? Я бы в данном случае, по поводу Ичкерии, уберем отсюда, по поводу Ахмата и Хамас, то, что ты говоришь. Вот там я бы стал больше прокурором, чем адвокатом. Я бы там хотел бы быть прокурором. 30 лет они решали проблему Карабаха, пока сам Азербайджан не решил. Можно и так сказать. Я просто не знаю всех там тонкостей, какие там были в Карабахе. Когда снова, как при Трампе, заработают станцию месторождения, то баррель упадет до 40, а Байден их закрыл. И поэтому у Рашки Ирана есть бабки 4 миллиона баррелей в день у Ирана, а было мало. Ясно. Мы из планеты Земля, и эта Земля не твоя, не моя. Надо жить в мире и спорить на Земле. Да. Сосветлинский недавно объявил джихад Израиля. Он, наверное, хочет нашу необразованную молодежь тянуть в этот конфликт на Ближнем Востоке. Я абсолютно, без сомнения, все, кто сейчас призывает, вот сейчас там войну, там третье, десятое, но это, просто не провокация, это разжигание огня. Этот конфликт никому не нужен, понимаете? Этот конфликт нужно останавливать, прекращать нужно. Хамас нужно привлекать к уголовной ответственности, так же как ФСБ нужно привлекать к уголовной ответственности. Пока их не начнут имена называть, все, это не по-настоящему, не до конца по-настоящему. Бить собаку, которая тебя укусила, убивать собаку, усыплять собаку, которая тебя укусила.
Нет, нужно с хозяином решать вопрос. Асан, почему вы молчите про то, что Хамас выбрало население Газы? Получается, что Хамас свирепствовал с ведома населения? Нет, почему я не молчу, я об этом много раз говорил, и даже в этом стриме я сказал, что Хамас был избран в 2006 году своим народом, и что этот народ пребывает под полной пропагандой, как больше убить евреев. Я не знаю, насколько это правда, эта запись, но араб звонит своей матери, своему отцу и говорит, он убил 10 евреев. Там, женщин, там, кого он там, мужчин, кого попало, там убивал. И они там очень радуются этому. Он не говорит, я там, я не знаю, воинскую часть захватил, там, я сразил, подбил танк. Он говорит, безоружных людей он убил. Понимаете, на какой стадии у них находится все? У них уже все, там, женщины, дети, там уже, если ты говоришь, не убивая женщин, детей, то ты для них враг уже автоматически. И для этой страны, и для этой. Ну, не для адекватной, конечно. Адекватные это понимают. Но по большей части вот так процесс идет у них, понимаете? Это ужас. Ни одного еврея живых они прямо об этом декларируют. Эти вещи мы не можем сбрасывать со счетов. Не можем мы так сказать, да, этот геноцид можно делать этому народу, а вот этому нельзя. Нельзя никому делать геноцид. Понимаете? Как-то нужно выходить из этой ситуации. А эти провокаторы подливают масло в огонь. Давайте. Костецкий, как и большинство палестинцев, говорит, что Израиль не должно существовать. Ну, это фашизм чистой воды. Я это так рассматриваю. Почему это не имеет права? У Костецкого, у самого государства нет. Что он делает для своего государства, для Дагестана? Ничего. У него исламская умма, он живет в Турции, и он думает обо всех, кроме о дагестанском народе. Про чеченский народ я попрошу Костецкого, Сосветлицкого, любого не чеченца забыть напрочь. Я вас призываю, настоятельно рекомендую, если вы не хотите, чтобы на вас сыпался град там наших проклятий и оскорблений. Забудьте про чеченский народ, про наше государство. Оставьте нас в покое. Ну хотя бы о своем думайте. О своем не думают, о палестинцах думают. Думайте о дагестанцах, которых уничтожали в огромном количестве. И как получилось так, что вас не уничтожили? Всех религиозников уничтожали там, брали под контроль. Вот вас не уничтожили, живете где-то в Европе, в Турции, и нормально собираете бабки, у вас там какие-то компрометирующие связи с разными деятелями, в том числе там чеченоговорящими, и ничего, живете себе. А на меня, например, у меня меньше просмотров, меньше канал подписчиков, у меня нету никакого там религиозного контекста, не призывы к какому-то защиту террористов, хотя они защищают путинских террористов. Вот и смотрите, кто они. Их каналы на территории фашистской России не запрещаются, а наш канал запрещен, YouTube канал. Вот и делайте выводы, почему этих людей им позволено всем этим заниматься. Не надо этот чушь смотреть, этот бред, который несут. Это люди, это симулякры, это цеховики. Их много разных. Сидят и там несут свое там. Несите, пожалуйста, нас не трогайте только. Без сомнения, Хамас террористическая организация, которая поработала, гнобит и подставляет палестинский народ. Да, Ева? Самое любопытное, у противника США и Израиля очень много ракет. А если атакуют американские авианосцы, выпустив сотню тысяч ракет, Байден опять будет озабочен, только Трамп может решить эту проблему. Ну, я не лезу в эти внутренние, да, Трамп, Байден. США есть США.
В США много евреев требуют приостановить бомбежки Палестины. США и Израиль лицемерят, не замечая явной руки Кремля и сосредотачиваясь только на Иране. Ну, сегодняшняя встреча Хамас в Москве вместе с русскими и с иранцами встреча, ну, о многом говорит. Но я не знаю, может лицемерят, может там какую-то пакость готовят против фашистской России. Но если это не говорят, то это не по-настоящему, не искренне, не честно, не до конца. Надо прямо сказать, вот фашистская Россия, она виновата. Вот как выступил представитель партии Ликуд израильской. И он прямо сказал, что Россия заплатит за это. Вот такая должна быть у премьер-министра, такая политика должна быть. Открытая, прямая, враг есть враг. Не Хамас убивает. Хамас это только вот ружье, с которого стреляют. А ружье заряжают, дают его там, чистят, подготавливают, направляют, куда стрелять. Русские. ФСБ это делает. Все это прекрасно знают. Баркалами, Масанда Асаадуахшу. Так, ну давайте, друзья, посмотрим, что еще вы тут пишете. Трамп перестанет помогать Украине, он друг Орбана. Он изоляционист и сделал много для экономики США, убрав многие ограничения для ведения бизнеса. Но он пророссийский, говорит СЦ. Так, Шамиль, есть одно, но Трамп будет судить связь. Так, оставим Трампа. Азербайджан ничего не решил, решал все Путин, говорит албанец. Интересно. Асан, дай бог, когда Рашка развалится, она будет вам и украинцам выплачивать компенсацию. Да, дай бог, Ян, дай бог. Что вы скажете по поводу нападки израильских силовиков на мечеть Аль-Акса уже до 7 октября, проникая внутрь, расстреливая шашками? Я скажу, что это большая провокация, Кевин. Аль-Акса, мечеть Аль-Акса, это разменная монета в руках арабских националистов, террористов, которые пытаются нас, мусульман, не арабов, втянуть в этот конфликт. Понимаете? Вот и все. Абсолютно. И хорошо, что ты напомнил про 7 октября. Ведь 7 октября день рождения у Путина. И Хамас в день рождения совершил подарок. Отвлек, спас, понимаете, спас Путина. Ну, как они рассчитывали, что спас Россию, Путина от того, чтобы отвлечь внимание американцев. Один в один, точно так же русские поступили, когда было нападение 11 сентября. В 1999 году, когда русские террористы взорвали своих русских женщин, детей и стариков, объявили нас террористами, напали на нашу страну, на одном из своих заседаний, когда Америка поддерживала, Запад поддерживал чеченцев, Чеченскую республику Ичкерия, и не признавал эти теракты руками нашими, делом наших рук, Путин, говорят, сказал, что ничего, скоро Америка не будет за чеченцев. И буквально через какое-то время, в 2001 году, 11 сентября, произошло нападение. Константин Боровой, бывший депутат, очень известный человек, который сейчас находится в Москве, он прямо об этом говорит. Это живой свидетель. Мы не можем никуда деться от этих фактов. Он говорит, что к нему пришли сотрудники ГРУ и сказали, что будет готовиться провокация, нападение на небоскребы в Америке. Он поехал в американское посольство, сказал им, они сказали, мы не уполномочены такую информацию принимать. Он полетел в Америку, встретился с директором или замдиректором ФБР, рассказал это все. Но все осталось без внимания, должного внимания. Нападение произошло. Мир весь переключился на Ирак, на Афганистан, на Ирак и так далее. Америка развернула всю свою армию.
Точно так же сегодня пытаются вот этот исламский фактор использовать, исламский терроризм, и переключить внимание Америки, Запада с Украины на Ближний Восток. Потому что Израиль это союзник Америки. И Америка будет стоять за Израиль. В любом случае. Хотя Америке хватит сил и за Украину стоять, и за Америку. Но мы все должны сейчас помогать Украине, Америке, чтобы выстояла. Солнце свободы зайдет со стороны Украины. Так нам говорил наш Джохар Дудаев. Понимаете? И 7 октября на день рождения Путина террористы напали, спасая, подав подарок, убивая 1400, чисто по-путински. Убивая людей, жертвоприношение такое, дьяволу, сатане, который сидит в Кремле. Понимаете? Вот эти вещи мы не можем отбросить никак, никуда. Мы, чеченцы, имеем колоссальный опыт общения, ведения войны, ведения других дел с фашистской Россией. Мы знаем, что такое Россия. Мы знаем, на что она способна, что она делает. Мы об этом говорили. Ну, и я привожу, это никакая не конспирология. Каждый факт, который я говорю, можно проверить. Это факт. И этот терроризм будет сейчас здесь у нас в Европе, будут теракты, нападения, все это списывать на исламистов и так далее. Слава Богу, у них не получается. Не получается так, как они хотели. Но процесс идет, и мы не должны расслабляться. Мы должны оповещать людей, объяснять людям. Понимаете? Аль-Акса использовалась, мечеть Аль-Акса, только лишь для того, чтобы показать, что борьба за мусульман идет. Понимаете? В апреле в этом году, месяц Рамадан, точно так же сперва началось Аль-Акси, камнями покидались, там бред какой-то. Да, забежали туда, что там кто-то хочет провести, там, евреи что ли, хотели провести какой-то там свой религиозный, это, чтобы мы понимали, там не только Аль-Акса находится. Понимаете, там находится стена плача, там находится христианский храм, это иудейский, христианский и мусульманский центр это. И они сосуществовали, как мы видим, эти здания сохранились до сегодняшнего дня. Кроме там стены плача, только вот там от храма Соломона, как говорят. Не знаю там, насколько все это соответствует тому, что так говорят. Но вот Израиль молится у стены плача, мусульмане молятся Аль-Аксе, христиане молятся там в церкви своей. И вот там все проводят разные свои мероприятия религиозные. И ты должен со всеми находить общий язык, как 1000 лет находили этот язык. И туда, в эту Аляксу, зашли люди, сказали, что мы не дадим пройти им, там, камнями набрались, что мы не позволим там куда-то кому-то пройти. Это чистая воды провокация была. Я уверен, это никакие не религиозники, там фанатики, которые так хотели там биться. Просто это была провокация, чтобы потом Хамас мог нанести удар по Израилю. И с Ливана, по-моему, были нанесены удары, и тогда погибла женщина. Я тогда это тоже осудил. В месяц Рамадан нам не только одна женщина, но первая жертва была взрослая женщина, которая погибла. Поэтому это все манипуляции, нас используют, понимаете? Используют. Почему простые вещи нужно так долго доказывать, объяснять? Я не понимаю. Слава Ичкерии, героям слава. Когда чеченцы возвращались с изгнания, евреи встречали вас с гармошкой и барабаном. Лев Асаилов. Да, это есть такая история, когда возвращался с Казахстана, с Сибири, чеченцы возвращались, евреи, наши евреи, выходили на перрон, стучали в барабан, гармошка, ну и лезгинку устраивали. Это были только евреи. Знаете, что в наших домах жили наши братья-мусульмане из Дагестана, с других мест, русские. И они были не рады, когда мы возвращались. А вот евреи, которые не занимали наши дома, они были рады.
И низкий поклон этим людям, честь и хвала. И мы это помним, и я лично об этом много рассказал, и не про то, что встречали, а про то, что не занимали наше имущество. Ну, масса, я про общее говорю число. Поэтому вот такой вот след истории с чеченцами оставили евреи. Благородные, на мой взгляд, благородные. Самое интересное, что чеченцы вообще возвращаться не должны были. Нас отправляли туда на смерть, и никто не должен был вернуться. Понимаете? И мы это не должны забывать, чеченцы. По идее, все могло и грабиться, и забираться, и никаких вопросов не должно было быть. Но если бы евреи жили бы в наших домах, они бы не встречали бы нас с гармошкой и с барабаном на плацу. Понимаете, на перроне. Поэтому эти вещи тоже нужно понимать. Чеченцы это как чисто такое на частном уровне, но этот момент истории мы должны знать. Понимаете? А где ваши доказательства? Доказательства то, что говорили наши старики, наши люди. Вот что мы слышали и говорили. Вот это есть наше доказательство. У Табаха, по-моему, Гарри Табаха на канале есть там еврей, который рассказывает, как они встречали на перроне чеченцев, устраивали лезгинку и так далее. Русские требовали, чтобы нас вернули обратно, проводили митинги. Обратно верните их в Сибирь. Понимаете? Нужно эти вещи понимать, друзья. Эти вещи нужно не попадаться на провокации, на пропаганду. Не поднимается, не добивается Путин своих целей. Понимаете, это все как вот пена разойдется, исчезнет это все. Победителем выйдет Израиль. 100% Израиль выйдет победитель. Он уже победитель. Да, вероломно, подло напали, убили 1400 человек. Это урон, колоссальный урон. Но в военном плане Израиль победить нету там соперников. Потому что за Израилем стоят США, за Израилем стоит правда в конце концов. Они имеют право на свое государство. Нужно это просто вещи принять. Убрать вот эти фашистские установки, которые вам вдолбили в голову, которые никакого отношения не имеют ни к религии, ни к справедливости, ни к чему. Эти вещи нужно понимать. В Коране не так сказано, говорит. Что в Коране сказано? В Коране сказано, что евреев нужно убивать. Вот в это в Коране сказано. Вы лжецы. Вы если были бы мусульманами, вы бы так не говорили бы. Вы искажаете Коран и суры из Корана угоду арабам. Угоду вот этому конфликту, который у них возник. Понимаете? Угоду России, в конце концов, это вы делаете. И я не буду в этом участвовать. Я буду этому категорически противостоять. Блогеры, религиозники хотят в Дагестане, Чечне, Ингушетии установить эти арабский закон под названием шариат, а сами живут в Турции, где действует конституция Турции, хвалят Турцию. Да, эти религиозники, они все симулякры. Ну, все я не буду говорить, но большая часть симулякры. Вот и все. Угоду России и Ирану, да. Надо их Масаду отдать. Масад ими займется, можешь в этом не сомневаться, Самбек. Байден пошел на это, считая Россию большой угрозой, чем Иран. Западу отсутствие российской нефти на рынке нужно заменить ее для того, чтобы поддерживать свою экономику. Может быть. Да, здесь однозначно выводы делать там по этой мировой политике, по ценам на нефть, там кто как. Это тоже очень сложно. Очень сложно. Потому что мы многих вещей не знаем, но я, по крайней мере, не знаю.
Так, добрый вечер. Кажется, Черчилль сказал, американцы в конечном итоге примут правильное решение, правда, до этого перепробуют все остальные. Да, да, было такое выражение, не знаю, Черчилль это или нет. Алейкум, справедливый человек. Иран меньше зло, чем Россия. Россия способна на гораздо больше пакости, чем Иран. Без России Иран быстро выдохнется и сдастся. Иран выживает благодаря России уже 44 года. Сложно не согласиться. Так, Россия делает все, чтобы США и Европа не поддерживали чеченцев. Чеченцев представляют какими-то террористами, джихадистами. Совершенно верно. Сейчас мы нужны, знаете, когда вы разжигаете костер в лесу, вам нужен мох, вам нужны такие палочки, какая-нибудь стружка, чтобы кремнем там или от солнца как-то разжечь, правильно? Вот именно этим хотят использовать нас, чеченцев, и сейчас я уже вижу кавказцев. Я сейчас пока наблюдаю, как кавказцы, нормальные, здоровые кавказцы, кавказские силы, реагируют на это. Пока я вижу очень слабую реакцию. Слава богу, я вижу со стороны чеченцев, некоторых отдельных там блогеры появляются, третьи, которые понимают, о чем я тут говорю, понимают реальное положение вещей. И нас хотят, чеченцев, использовать фактически как вот этот материал для разжигания костра. В Сирии очень удобно получилось. Правда, ни от сирийцев спасибо не было, мы потеряли тысячи людей. Хотя и это же Европа поддерживала оппозицию к Башару Асаду. Но потом опять это все, как обычно, переключилось на религиозные рельсы и пошел бардак. Все против всех. И сейчас чеченцы поумнели, слушают, думают. Слава Богу, слава Богу. И чеченцам самим свою родину нужно освобождать. Это просто смешно, когда твоя страна оккупирована полностью, когда тебя отправляют на войну, бросают в топку против Украины под разными предлогами, возбуждают уголовные дела, там, отключают газ, свет, там, людей там гоняют в долги, потом говорят, вот там, выходи в неведомственную охрану, в Украину ехать не надо просто, оформляют тебя в неведомственную охрану, 3 месяца ты в неведомственной охране или где-то там еще, МЧС, МЧС, а потом тебя отправляют, говорят, или ты едешь, или 10 лет, там присяга, все такое, контракт подписал, надо ехать, приказы есть приказ. Пытают, если один брат убежит, другого забирают. Ну вот такие вот вещи делают. Об этом нужно говорить чеченцам. Понимаете, сейчас в Чеченской республике Ичкерия, во временно оккупированной, начинается процесс по подготовке чеченцев к тяжелейшим временам, голоду, геноциду, к большому количеству погибших людей. Уже сейчас обсуждают, мы сильная нация, мы должны выдержать. Вот я же видео наблюдается, как у них они установки молодежи делают, готовьтесь. Потому что Путин бросит в огонь всех, кого он может, его власть распространяется, и он может бросить в огонь. Всех до единого, чтобы выжить. Понимаете? Один день прожить на этой земле, он уничтожит, отдаст все на этой земле. До того этот трус, любящий свою жизнь и сохранить свою вот эту ФСБ, КГБ. Вот о чем нужно делать чеченцам, думать чеченцам. Чеченцам, кавказцам, кавказцы ведь все, Самур, все будут попадать под эту раздачу. Не только чеченцы самые нелюбимые, самые ненавистные в фашистской России и ее руководству. Но тоже даже и кавказцы, и татары, и башкиры, и буряты, и якуты, все ненавистны, все будут в топку засылаться. И, конечно, потихонечку и русские пойдут. Просто сейчас массово объявить мобилизацию, объявить войну, народ может сбунтоваться, он не будет воевать. Народу нужно объяснить, за что он воюет. И вот сейчас говорят, смотрите, их логика просто, они из чего угодно лепят просто, Горбатова, только так. Что вот в Израиле идет война, и если вы поедете воевать в Украину, муфти объясняет, КГБшный, Межиев, Салах Межиев, объясняет, что если вы поедете в Украину воевать, то все отлично, там вам будет джихад, там вот то же самое, что вы поехали защищать там
Аляксу в Палестине, в Израиле, против Израиля. Вот объяснение такое. А из этого делается джихад, какой-то священная война, там Алякса, там какая Алякса? Здесь вообще нет дела никакой Аляксы. Вся проблема, что Путин отвлек внимание от Украины. Внимание мира отвлек от войны в Украине, чтобы разделаться спокойно. Вот и все. А вот о чем нужно думать. Комитет спасения чеченцев нужно создавать. Кавказцев комитет спасения нужно создавать. Вот о чем нужно думать. А не ехать в войну. У тебя вся страна оккупирована. Ты кто вообще? Ты чем думаешь? Твоя страна оккупирована, тебя насильно отправляют на войну. Ты второй, третий, десятый сорт в этой стране. Ты никто, у тебя прав нет. Тебя можно посадить, убить, что угодно с тобой делать. Ты едешь спасать на день рождения террористов, совершающих террорист на день рождения Путина, спасать террористов. Нет, я не террорист, я женщин, детей спасаю. Если женщин, детей спасаешь, вези гуманитарку. Призывай к миру, призывай соблюдение международного права. Вот так ты спасешь. А ты поедешь туда, ты только станешь мишенью для израильской ракеты и разжиганием, топливом для разжигания конфликта. Вот и все. И своей родине ты не принесешь пользу. И этим палестинским детям тоже ты не принесешь пользу. Ну, есть по факту. Неужели такие простые вещи нужно кому-то еще объяснять и доказывать? Magic, вот ты говоришь, нам не нужен Америка или Россия, ты говоришь. Я не знаю, если ты чеченец, то тебе должно быть стыдно сравнивать Америку с Россией. Чеченец, который сравнивает кого-либо в этой стране, в этом мире с фашистской Россией, у него нет ни одного капля сострадания к чеченцам. Понимаешь? У него нарушена причинно-следственная связь, у него нарушена логика. Не Америка убила 300 тысяч чеченцев, не Америка убила миллионы чеченцев за 400 лет. Америки не существовало даже тогда, когда русские нас убивали, пришли на нашу землю. Понимаете? И вы потакаете пропаганде фашистской России и русским, когда вы ставите на одну карту Россию и Америку. Америка ничего плохого не сделала чеченцам. С Америкой мы будем договариваться, дружить, заключать военные союзы, экономические союзы и развиваться. Наших детей, молодежь будем отпускать в лучшие вузы Запада, в том числе Америки. И так далее, и так далее. Все остальное, что вы говорите, все, что вы остальное говорите, если ты чеченец, то тебе должно быть стыдно. Тебе не только нет сострадания к чеченцам, справедливости. Ты просто союзник России получаешься. Если я пришел в твой дом, не дай бог, конечно, и убил 30% твоей семьи, не дай бог, конечно, то в этом виноват я, а не американцы. Понимаешь? И ты никогда не пойдешь претензии предъявлять моему соседу. Ты придешь ко мне предъявлять. Потому что это твое родное пострадало. А ты не считаешь чеченцев своим родным. Если ты не считаешь Россию врагом. Понимаешь? Ты не считаешь чеченцев родной кровью, своей частью. За свою семью ты считал бы это. А чеченцев ты не считаешь. Понимаешь? Вот в чем проблема. Ты не можешь говорить. Ты не можешь так говорить, понимаешь? Не такая же Америка, как Россия. Россия это исчадие зла. Это абсолютное, беспримесное зло на этой земле. Лубянка, Кремль. Беспримесное зло. Понимаешь?
Америка это страна, которая ведет эту цивилизацию. Мы живем в англо-американской, англосаксонской цивилизации на сегодняшний день. Пользуемся айфонами, интернетами, машинами. Все, что здесь на Земле есть, в последнее время открывается вот именно западной цивилизацией, которым лидером является Соединенные Штаты Америки. Ты не можешь отрицать эти очевидные вещи и факты. Понимаете? Чеченские приколы, говорит, я ичкерийцы, я за Палестину. Чеченские приколы. Ты занимаешься просто приколами. У тебя ник очень хорошо за себя говорит. Если бы ты был бы ичкериец, я бы тебя знал бы. Я бы знал бы, что ты призываешь к борьбе против фашистской России, за привлечение к уголовной ответственности, правовой борьбе против фашистской России, за убийство 30% наших граждан, суд над КГБ, ФСБ, террористами, всеми, кто совершал это, деоккупацию нашей страны. Я вас никого не вижу нигде здесь. Я вижу, вы повыплывали сейчас все и стали резко за Палестину. А вот я здесь сижу уже 4,5 года. Вот я вас здесь не вижу. Я вижу построителей халифата, там, построителей каких-то там мифических, каких-то несуществующих, невозможных физически построить каких-то организаций, государств. А вот ичкерийцев я не вижу, мало вижу. Вижу, но мало, я их всех знаю просто. Вот ты в это не относишься к этим. Понимаешь? Потому что вы ничего не делаете. Вы сейчас выплываете, когда там установка какая-то идет. И либо вы под пропагандой и верите в это, либо вы из фабрики троллей, которые занимают огромное количество сейчас появилось. Даел, даел, ункервот. Ты помогаешь. Сун гинват, а помощь, а куча. Палестина, годеш, вала. Палестина, годеш, ват. Хогайский пропаганд продвигать ешу. Отсюда киет швец и ха проблем шу. Киет шу. И шу проблем шу. Шу киет диз. Шу киет диз. Аелен дабошю. Камел мадие. Хайк и дуэль цела. Хайк и дич лоур айдаца. Нери мадие камел. Ajim غلق أخيل غلقم داتر شجادات أنا نمنا شو دو سو فلسطين ودينا عون سو فلسطين هو فلسطين تخيل سو إيش سو والله بالله واتسونا نوتشن بيدا بيش إيش كريتسم هذا فلسطين خل شولا نيتراليتيات لاتس الله ويعدلو أسبوعش датис ويعدل دوي президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия в лице Аяда и Диго призывать к миру Allah قيتيو А гасшан делуше гуха хайкалца хилари хокич ватери. Это уже не наши проблемы. Нах кич ватер боша дух палби навай омантя. Дуй шусандол нах шен шумадоч. Вахош и шей пропаганд халоц и пропаганд дальше юч. Цахай от и я хоча гладух из душен. Со Украине, а усо одешу. Оде Палестине нах бубой жраск швой нах мабайр. Палестину гудина ала, Хамас гудина ала. Еврей ховасан, слонохчиу. Тепа наш ховолш. Биц буболш. Шуду жюкте.
قايلا دالوي چندات حاجوكتي وي ها ارميان وي ها غروي ها وجوي بوش امينش تيش شو غاسقي دو قيتي شو غاسقي Путин день рождения до غاسقي поддерживать бешко شاين цеху وقت دويتشا شاي هيقل цеха знания шият опыт яц али просто от и момо цебойщик Цауман кечдеш специально разжигается провокация специально все это нагнетается. А вы рассказываете, что вы такие за ичкерийцы и так далее. Ичкерия не за эту сторону, не за ту сторону. Ичкерия сказала, что этот спектакль, кровавый спектакль, в котором мы должны призывать к миру. Понимаете? Вот что сказала законно избранная чеченским народом, который стоит на страже чеченского государственности, чеченского народа, интересов чеченского народа. Власть в лице президиума правительства. У меня на канале это вывешено. Я об этом говорил, заявлял. Вот если... А так, что я хочу, я это делаю, я то делаю. Во время войны, а мы находимся в состоянии войны с фашистской Россией, мы должны строго придерживаться закона, правил и не выходить за рамки. Вы понимаете, что это провокация, которую русские устроили? Вот и все. Вот из этого исходим. А не то, что у вас какие-то там чувства, что вы там так считаете, вам пропаганда что-то рассказала. Вот и все. وحوازا دقوارك أسم بوغي إزما إناح مبايت با ديزوي تو إسرائيل قوز واخي أن قوشوا إيازيش خينا وين государство хириочел камел дук лично дешдек. Ичкери усо за Палестину убо, что ичке палестинский митинг арабиш ва ичкери бэркш иешбеш. Вайн хитцер момент юак ашч, вайн государство да вайн елмекшу, вайн признать дамекшу ООН. Организации, новый кулштол, государство. Ах, кирдувай пачалк. Массара признавать теш. И ютига йол момент. Галгаш вайн близкий бари. 92 года нападение шхена, раскш, хильш, ишбой шхена. Царила близкий саговори вайн. Тик дудаюс официально цадается вой тершун. Цана кайх деш да тершунис. Потому что и провокацию хаар дудавит. Цу палестиншал улим буайн гала киумма даца абуй. Вай муат бюч, вай хабойл, вай цан ома бол, вай лулар, чучуа залуш, вай царилхштош на мадуай. Тик цабагай тершун дудаюс. Кайла багар открыто цабагаршун. Има дие бошиг. Питишу. Ачу уле хо интернет чашадега оуш дийца дюч. Цент има табу хаймнени юй хайгаита хаймнени. Вай государство дауаттеша, и государство дауатте тишца. Массера ери государство, цу арабские страны, цу Турции, цу массера ериш. Ваяхали тиши государство, аудал цаулш. Малилдайш румш. Шун хюттерен бохш дацерер, сейн пайден бохш дацерес. Ну я цунала ахич, цуег ладухшун цундер жукч. Аз дюч долумдой бомнаш маят, кимаят, важ мадятач, диалог хульшун сацерц. Сует дуйц со моста уоци годел. Цули оц вот и реакти бомнаш маят титивайцен. Цу Украина хогодия шубога, цу Украине внимание да ерзин. Шадол Америк шуну годеш цу Украина, годеш дол Америка, Запада, Израиль да ерзереш, что будешь? А худа валла тига, а я деш дол вонс Россия тулар ю алхит Украин. تيجر أمريكا دايودا تيجر أنجلي دايودا سونا خا قد خير دوتي هو تيجر داورو ويش داور بو روسيا شي بول شق بو قربو يخير دوتسنا إدو دوتش ديك государство خيربون خيريات خيش قومن موتقش بيش خيربات ما هي قائم موت خير واتستا правительство موت معيقان دوج او كيرا دوغ خلا يا خلا تجيم موت موت تايوش ادين دقوارك هونتريقا موت تجيم بوش خلا خشويا اللي يلدين تولي تجيم كيرا دوغ خلا يا خلا تجيم نوتري نديل روسيا الويتن ورا
شيء تسوولش دات حي هو ديتنا تشقوا إيش دخلنا دوشو حسو ملوتسا إيش كريت والله سون هويزر ور قيت يا قطع والله على قحوي سون هويزر ور هوات هو حيجنتي عليه شو عجيم كيرا دوك خليش شين نوتريني дела العبان болнах отбитишь болч оман зицедеш. Ну ладно. Друзья, мы уже 1,5 часа в эфире. Я думаю, стрим пора нам заканчивать. Да, все, перехожу на русский язык. Израиль только что начал наземную операцию в секторе Газа, заявил министр иностранных дел Иордании. Ну, значит, эскалации будет еще больше. Значит, будет еще больше смертей, значит, еще больше будут гибнуть люди. Да, к большому сожалению, это плохо. Надо раскрыть все архивы, чтобы весь мир лицезрел правду. Да, совершенно верно, албанец, абсолютно. Вы не можете быть героями, чувствовать власть. Вспомните, сколько героев у нас, они бились нас, чтобы мы были свободны от собачьей жизни. Да. Эти фабрики Трой работают как DOS-атаки на сайт. Кидают кучу разной инфы, ложной инфы, пропорция, правда 1 к 10. Помимо этого есть ЦИПСО, Рашки. Это все делают и журналисты, и блогеры. Пентагон заявил, что США намерены выпустить новый тип ядерной бомбы Б-61. Ну, если иначе выпускают, значит будут наносить удар, не знаю, по Ирану или по фашистской России, но то, что все дело движется к атомной войне, это уже очевидно. Ичкерия деоккупируется и будет союзником НАТО. НАТО в хату, господа, Боже, храни Америку. Да, трудно, пока одну новость разоблачают, тут же сотни других кидают. И многие про первые новости уже забывают. Да, совершенно верно. Спасибо, Дим, спасибо. Перед сном послушай американский гимн. Обязательно, кстати, я последую твоему совету, обязательно сегодня послушаю перед сном гимн. Да, видел, Батан, видел. Асан, на чем основывается ваша привязанность и расположенность к Америке? Так, Добрань, слава Украине, слава свободной Ичкерии. Героям слава, Дометиев. Друзья, я на этом свой стрим заканчиваю. Спасибо, что смотрите, поддерживаете. Завтра или послезавтра, скорее всего, более точно, а может быть и завтра, будет стрим на чеченском языке. Все 8 часов по Берлину, 21 по Джохару. Как обычно, вас всех жду. Слава Украине, все будет Ичкерия. Господи, благослови Америку. Ади кюль маш оль бюс дегал шумасера.